снова мрак. Лишь полотно сияет белыми лучами, и жизнь, изжитая давно, дрожа, проходит пред глазами. И снова свет. Встает широкий зал, и стулья стынут. Звонок, и тьмы водоворот лучом стремительным раздвинут. И, как кузнечик за стеной, скрежещет лента, и, мелькая дрожащих букв, проходит стая туманной легкой чередой. Леса, озера и туман, и корабли, и паровозы, беззвучный плещет океан, беззвучные кружатся грозы. И снова буквы, вновь и вновь, тяжелый мрак по залу ходит, беззвучная течет любовь, и смерть беззвучная приходит. Мы были в бурях и огне, мы бились, пели и сгорали, но только здесь, на полотне, великий отдых от печали. И сердце легкое летит из кресел к белому квадрату, где море тихое кипит, и берегов лежат раскаты, где за нелегким чудаком через столы, повозки, стены погоня мчится неизменно под бешеной мазурки гром, где лица, бледные как воск, без слов томятся и мечтают, цилиндры вычищены в лоск, ботинки пламенем сверкают. Так стрекочи звончей, звончей тугая лента за стеною, стремительный поток лучей с туманной сражайся мглою. И в белом ледяном огне под стон убогого рояля идите в ряд на полотне мои восторги и печали.